служилого товарища, ага. Служилого товарища, ага. Служилого товарища в одним и тем полке. Служилого товарища в одним и тем полке. Я вот подумаю только, какая ж впереди обещается интересная жизнь. И сразу мне легче, вот такой человек. А через 10 лет голодных людей вообще не будет. Это я тебе точно говорю. Ну, разве кого с пережор на диет посадят? А как не будет голодных? Но так и не будет злобы, воровства, безобразия всякого. Тюрьмы все эти мы, конечно, позакрываем. Ну, одну все же оставим. Для мировой контры, туда-сюда. А прочие все на слом. Кого в них сажать? Найдется кого. Сомневаешься? Нет. Накормить-то мы, конечно, накормим. А вот чтобы мозги переделал, тут 10 лет мало. Может, и 20 не хватит. Есть одна история. Один человек спасает другого из огромной глубокой луны, понимаешь? Спасает с риском для собственной жизни. Ну вот они лежат у края этой глубокой лужи. Тяжело дышит, устали. Наконец, спасенный спрашивает, ты что? Как что? Я тебя спас. Дурак! Я там живу. Я там живу. Которую вы оторветесь от земли. Понимаете, да? Она не фантазия, а воображение. Все великие писатели летали. Я в этом уверен. Последним был Булгаков. Последним. Это избранники судьбы. И вы тоже сможете, я уверен. Иначе великая сила безрассудства хватила бы тебя. Кто смеет рассуждать или предсказывать, когда высокие чувства овладевают человеком? Нищие безоружные люди сбрасывают королей с престола из-за любви к ближнему. Из-за любви к родине солдаты попирают смерть ногами. И та бежит без оглядки. Мудрецы поднимаются в небо и бросаются в самый ад. Из-за любви к истине. А что сделал ты?
Из-за любви к девушке. Слава храбрецам, которые смеливаются любить, зная, что всему этому придет конец. Слава безумцам, которые живут себе, как будто бы они бессмертны. Прощайте, господа! Сейчас я улечу, и мы вряд ли увидимся. Но когда я вернусь в следующий раз, вас уже не будет. Дело в том, что время на небе и на земле летит не одинаково. Там мгновение, тут века. Все относительно. Впрочем, это долго объяснять. Я понял, в чем ваша беда. Вы слишком серьезны. Умное лицо — это еще не признак ума, господа. Все глупости на земле делаются именно с этим выражением лица. Улыбайтесь, господа. Улыбайтесь.